Хорошо. Я тоже хотела бы представиться. Меня зовут Марина Кравцова. Я занимаюсь культурными проектами Альянс Францесс Ростовская область. И Наталья, заместитель директора по курсам и по лингвистическим проектам. Итак, спасибо большое, Мюриель, еще раз за то, что вы нашли на нас время. 5 июня во Всемирный день окружающей среды мы посмотрели фильм Energy Observer «Посланники Земли», и все зрители вышли на самом деле вдохновленными, и это такое большое счастье. Итак, мой первый вопрос. Конечно, не все желающие смогли посмотреть фильм, не смогли присутствовать на этом показе, но хотели бы узнать о том, что это за проект Energy Observer. Могли бы вы, пожалуйста, рассказать о том, что это такое и как была создана идея, как появилась эта идея создать катамаран, работающий на альтернативных источниках энергии? Muriel, je tiens à vous remercier encore une fois d'avoir accepté de participer à notre rencontre. Le 5 juin, à l'occasion de la Journée mondiale de l'environnement, nous avons projeté le film Energy Observer, Messengers of the Earth, et tous les spectateurs sont sortis vraiment inspirés. Tout le monde, mais quand même, tout le monde n'a pas pu assister à notre projection, je veux dire tout le monde de nos spectateurs d'aujourd'hui. Je suis sûre qu'il y en a ceux qui n'ont pas encore lu des informations sur le projet. Pourriez-vous nous parler un peu du projet et nous dire comment est née l'idée de créer un catamaran qui fonctionne avec des sources d'énergie alternatives? D'abord, bonjour à tous, rebonjour. Au début de cette aventure, il y a un homme qui s'appelle Victorien Érussard. В первую очередь, всем здравствуйте. И у истоков этой идеи стоит человек, которого зовут Викторien Érussard. Il était capitaine de marine marchande, donc il conduisait des grands cargos. Он был капитаном торгового судна, то есть он управлял большими сухогрузами. Et il faisait aussi des courses à la voile, comme la Transat Jacques Vabre ou la Route du Rhum. И он также участвовал в парусных гонках, таких как Римский путь, например. Et donc, ne supportant pas à la fois la pollution des grands cargos et le fait que les bateaux de course qu'il avait n'étaient pas assez intelligents, il a décidé de construire un nouveau bateau. С одной стороны, вот его мучила идея о загрязнении окружающей среды, с другой стороны, сухогрузы, которыми он управлял, не были такими умными. Поэтому у него появилась идея создать другое судно. Un bateau qui serait propre, qui serait zéro émission et autonome. Судно, которое было бы чистым с экологической точки зрения, у которого было бы 0 выбросов и которое было бы абсолютно автономным. Aujourd'hui, sur le bateau, qui navigue depuis 2017, il y a donc de l'énergie solaire, des ailes, de l'éolien, une pile à hydrogène. Et le bateau n'a besoin d'aller chercher d'énergie nulle part, il la fabrique entièrement. И вот судно, которое уже курсирует с 2010 года, функционирует благодаря использованию солнечной энергии, энергии ветра и топливных элементов, работающих на водороде. И у этого судна нет абсолютно никакой необходимости использовать какое-либо иное топливо. Il fabrique l'hydrogène avec de l'eau de mer selon une technologie extrêmement innovante développée en France par les laboratoires du CEA. CEA, c'est une entreprise, Muriel? C'est le Centre de l'énergie atomique, c'est les laboratoires de Grenoble. Это абсолютно инновационный способ производства топлива с использованием морской воды. Это водородное топливо, и это разработано было в лаборатории в Гренобле, которая занимается разработкой ядерной энергетики.
Le bateau fonctionne désormais avec une pile, pour toute la technologie hydrogène, avec une pile Toyota, et c'est le seul bateau au monde qui fonctionne avec ce mix énergétique-là. И это судно работает с водородным топливным элементом, произведенным Toyota. Это единственное в мире судно, которое работает вот с таким энергоансамблем на борту. Ensuite, ce qui a été décidé, c'est que le bateau fasse un tour du monde, nous appelons ça l'Odyssée, jusqu'en 2024, pour prouver que ce mix énergétique est efficace et fonctionne. И цель проекта – это чтобы это судно совершило кругосветное путешествие до 2024 года для того, чтобы продемонстрировать, что вот этот энергетический ансамбль является эффективным. Et nous sommes aujourd'hui à près de 70 escales depuis 2017. И с 2017 года мы совершили уже до 70 остановок. Voilà. Ensuite, le projet s'est poursuivi depuis 2017 avec une fondation qui a été créée parce que Victorien Erussar a été nommé ambassadeur de France pour les 17 objectifs de développement durable de l'ONU. И этот проект продолжается с 2017 года при поддержке фонда, потому что Викторien Erussar был назначен послом для представления 17 преимуществ, можно так сказать, устойчивого развития от имени ООН. Et cette nomination, elle découlait du fait que sur chaque escale, nous rencontrons des universitaires, des écoles, les ambassades locales, des hommes politiques locaux, des gouverneurs, et nous montons des événements non-profit autour de la transition énergétique. И вот это почетное звание было присвоено благодаря тому, что во время вот этих 70 остановок мы встречались с представителями университетов, школ, послами, представителями местной власти. И это полностью некоммерческий проект, неприбыльный проект, призванный пропагандировать вот такой образ жизни. C'est très important pour Victorien Erussar et pour toute l'équipe parce que ça ne sert à rien de construire un tel bateau si en parallèle on ne transmet pas tous nos savoir-faire à d'autres populations et si en parallèle on ne porte pas un message de préservation de la planète. И для Викториена и всей команды это очень важно, потому что параллельно вот мы передаем наши знания и навыки, и мы считаем, что строительство такого, создание такого судна не имеет вообще никакого смысла, если не будет вот этой передачи данных и распространения мысли о бережном отношении к нашей планете. Et le fait de rendre le trafic maritime propre dans la transition écologique est extrêmement importante parce que les bateaux, c'est 80% du trafic de marchandises dans le monde. И вот сделать морские перевозки чистыми, переход к экологичности, это очень важно, потому что именно морской путь – это 80% всех торговых перевозок в мире. C'est donc un immense défi dans les années à venir pour arriver à remplir les critères des accords de Paris et les critères de l'Organisation maritime internationale
que de rendre le trafic maritime de plus en plus propre. Это очень важная цель, потому что для будущего, потому что в будущем важно для Парижа и для международных транспортных предприятий обеспечить вот эти экологически чистые перевозки. La meilleure façon de résumer ce qu'est Energy Observer, c'est que voilà, c'est de dire que c'est un laboratoire de technologie au service du trafic maritime propre. Если вкратце резюмировать, что такое Energy Observer, это лаборатория чистых технологий для чистых морских перевозок. Et la dernière chose, le dernier développement du groupe Energy Observer, c'est EODEV, qui est une filiale industrielle qui produit aujourd'hui plusieurs produits. И одна из следующих ступеней развития Energy Observer – это создание EODEV. Это промышленное подразделение, которое занимается различного вида разработками. D'abord, un moteur de bateau qui peut aujourd'hui être mis dans d'autres bateaux, un moteur de bateau à hydrogène. Это в первую очередь двигатель для кораблей, водородный двигатель для кораблей, который может быть установлен на другие судна. Le premier bateau de plaisance à avoir été mis à l'eau avec ce moteur qui est le nôtre l'a été il y a 2 semaines dans le sud de la France, il s'appelle Innova. Первое судно было запущено на воду именно с нашим двигателем 2 недели назад, он называется Innova. Donc, nous Это на юге Франции. Aujourd'hui, donc, nous commercialisons le type de moteur que nous avons sur l'Energy Observer. То есть сейчас мы уже выпускаем в продажу вот этот тип двигателей, которые мы использовали в Energy Observer. EODEV produit aussi des groupes électrohydrogènes. EODEV также производит агрегаты, электроводородные агрегаты. Un groupe électrohydrogène qui a servi à éclairer la Tour Eiffel il y a 1 mois. И один из таких электроводородных агрегатов был использован для подсветки Эйфелевой башни месяц назад. L'idée n'était pas d'éclairer la Tour Eiffel à l'hydrogène tous les soirs, juste de montrer que c'était possible d'illuminer la Tour Eiffel seulement avec de l'hydrogène issu d'énergie renouvelable. И цель была не обеспечить постоянную подсветку Эйфелевой башни, а показать, что даже Эйфелеву башню можно подсветить с помощью электроводородного агрегата, используя возобновляемые источники энергии. C'est la première illumination d'un monument zéro émission. И это первая подсветка известного памятника, вообще памятника с выбросом СО2, с нулевым выбросом СО2. Le groupe électrohydrogène ne rejetant que de la vapeur d'eau. И вот такие электроводородные агрегаты выбрасывают в атмосферу только водяной пар. Si vous tapez sur Internet Tour Eiffel hydrogène, vous verrez, on a fait un très beau son et lumière pour montrer au monde que c'était possible. Если вы в поисковике вобьете Эйфелева башня водород, вы увидите, что мы сделали красивую подсветку со звуком для того, чтобы показать это всему миру. Et EODEV a aussi un troisième produit qui est une station posée sur l'eau qui peut produire l'hydrogène avec l'eau et alimenter avec l'hydrogène des bateaux qui seraient de passage et qui auraient besoin de se ravitailler en hydrogène. Ça, ce sera prêt pour 2024 et peut-être plus tôt. Следующая разработка EODEV – это электростанция, которая производит топливо, водородное топливо, и может его поставлять
кораблям, проходящим мимо. И это проект, который будет реализован к 2024 году, может быть, даже раньше. Ce sera prêt en 2024 de toute façon parce que nous avons remporté un appel d'offres pour les Jeux Olympiques à Paris qui nous oblige à mettre une station à Paris et une station à Marseille. Это все привязано к 2024 году, потому что мы уже выиграли тендер для участия в Олимпийских играх 2024 года, и одна такая станция будет установлена в Париже и одна в Марселе. Voilà, donc Energy Observer, pour répondre à votre question, Natalia, c'est tous ces développements. И что, вот, отвечая на ваш вопрос, я могу сказать, что это все вот эти разработки Energy Observer. C'est pas la mienne, c'est la question de... Pas la question, mais la question de la salle, de tout le monde. Non, et il y a une dernière activité que nous avons, c'est la production audiovisuelle. И последний вид деятельности, наш вид деятельности, это производство аудиовизуальной продукции. C'est très important. Oui, pardon. C'est très important pour nous, pour transmettre, pour expliquer, pour décrypter, de tout filmer. Это для нас очень важно, чтобы мы могли передавать наш опыт, чтобы мы могли снимать, делиться им. Un peu comme le commandant Cousteau. Примерно как капитан Кусто. Pour ceux qui se souviennent. Я говорю это для тех, кто помнит. Et donc, nous avons produit aujourd'hui 13 documentaires. И мы уже выпустили 13 документальных фильмов. Et des films plus courts и... que vous trouverez sur Internet, toutes sortes de films sur plein de sujets. И более короткие видео вы увидите в YouTube, можете посмотреть на самые разные темы. Nous en avons rassemblé un grand nombre sur une plateforme qui s'appelle Energy Observer Solutions. И мы их собрали на платформе, на единой платформе, которая называется Energy Observer Solutions. L'idée d'Energy Observer Solutions, c'est de filmer les pionniers du développement durable partout dans le monde, dans nos escales. И идея была снять видео о первопроходцах в устойчивом образе жизни везде, по всему миру. Nous les avons classés sur la plateforme Energy Observer Solutions par objectif de développement durable et par pays. Comme ça, vous pourrez retrouver des pionniers, soit dans votre pays, soit dans un pays où vous voulez vous rendre. И мы их классифицировали на платформе Energy Observer Solutions, с одной стороны, по задачам реализации вот таких экологически устойчивых проектов и по странам. Соответственно, вы можете найти такого рода реализации как в вашей стране, так и в стране, в которую, например, собираетесь поехать. Мюриэль, excuse-moi, я déjà des questions. Так, простите, я вынуждена прервать Мюриэль, потому что уже есть и вопросы, и мы обязательно поделимся ссылками на следующей неделе, в которой мы и покажем Эйфелеву башню, потому что это на самом деле было очень захватывающее действие, и, конечно же, социальными сетями Energy Observer. Muriel, je suis désolée, mais je suis obligée de vous interrompre parce que nous avons déjà des questions qui viennent. Nous avons bien sûr partagé tous les liens, y compris le lien vers la vidéo avec l'illumination de la Tour Eiffel, parce que c'est vraiment surprenant. Oui. Спасибо большое. Второй вопрос – это повлиял ли коронавирус на планы Energy Observer и продлит ли это таким образом вот эту одиссею для будущего? Le coronavirus a-t-il affecté les plans d'Energy Observer? Cette odyssée pour le futur sera-t-elle plus longue que prévu? Alors, elle ne sera pas plus longue parce que le bateau doit finir sa course aux Jeux Olympiques de 2024 à Paris. Одиссея не продлится дольше, потому что должна быть закончена к 2024 году, то есть к Олимпийским играм в Париже. En revanche, ce qui a changé, c'est le trajet du bateau pour tenir compte d'endroits qui étaient fermés momentanément, qui nous ont obligés à changer de route.
Но как повлияло, нам пришлось сменить траекторию, потому что нужно было обойти те места, которые на тот момент, те объекты, которые на тот момент были закрыты в связи с коронавирусом. То есть мы немножко поменяли маршрут. Par exemple, l'an dernier, nous devions être aux Jeux Olympiques à Tokyo, et comme les Jeux ont été annulés, on a fait un autre choix en allant dans les Caraïbes. Например, в прошлом году мы должны были ехать на Олимпийские игры в Токио, но поскольку Олимпийские игры были отменены, то мы должны были поменять маршрут и поехали на Карибы. D'autres fois, nous avons eu plus de chance. Nous avions prévu début 2021 d'être en Californie. Ça a été très compliqué à cause de la situation sanitaire, d'avoir les visas et d'organiser l'escale, mais nous y sommes arrivés au mois d'avril. А вот в другой раз нам повезло больше. В начале 2021 года мы должны быть в Калифорнии. Было очень много трудностей на этапе получения виз, также вот с остановкой, в принципе, но нам это удалось в апреле 2021 года. Voilà. Спасибо большое. Итак, мы задаем еще один вопрос и переходим к вопросам зрителей. Пожалуйста, пишите ваши вопросы, комментарии в чат. Я вижу, что у нас уже Елена оказалась очень активной. François, Nathalie, est-ce que tu as besoin de traduire ça? Non? Je sais pas. Muriel, c'est juste une petite remarque. On vous pose la dernière question et après on passe aux questions des spectateurs parce qu'on en a beaucoup. Très bien. По каким критериям вы выбирали людей, с которыми вы встречались в путешествии? Именно команда, я имею в виду, Energy Observer. Quels ont été les critères de sélection des personnes que vous avez rencontrées lors de votre voyage? Oh, ça dépend pourquoi. Si c'est pour une interview, pour les documentaires, on essaye de trouver soit des entrepreneurs du développement durable, soit des chercheurs, soit des experts de l'énergie, par exemple, qui ont une communauté de vision avec nous. Если говорить о документальном фильме, то мы встречались либо с предпринимателями в сфере устойчивого развития, с исследователями, экспертами в области энергетики, у которых было бы схожее с нами видение мира. Mais nous rencontrons aussi des acteurs publics qui peuvent agir par le biais de politiques publiques dans un sens qui est proche de ce que nous souhaitons. Мы также встречались с общественными деятелями, с общественными деятелями, с политическими деятелями, которые могли бы через воздействие на публику, на массы сделать то, что близко нам. Спасибо большое. Все герои на самом деле были очень удивительными, и хочется как-то себя даже изменить после, вот именно, я говорю о документалке, именно об Energy Observer, посланнике Земли. Si on parle du documentaire les Messengers of the Earth, je veux dire que tous les personnages sont vraiment insolites. Et après avoir vu ce film, je voudrais me changer moi-même. C'est un peu l'objectif. Но как раз в этом и цель. Так, у нас есть вопрос от Елены. Подскажите, пожалуйста, насколько топливо, это топливо, о котором вы говорили в начале, дороже традиционного? Dites s'il vous plaît, la première question vient d'Elena. Dites s'il vous plaît, est-ce que cette énergie hydrogène est plus chère que le combustible traditionnel et à quelle mesure? Alors aujourd'hui, il y a beaucoup de débats sur le coût. Moi, je vous ferai pas un cours là-dessus parce que c'est extrêmement technique et je pense que nous perdrions tout le monde dans ce débat. Et j'ai des ingénieurs dans nos équipes qui sont bien meilleurs que moi là-dessus. Mais c'est normal, on est au début. Donc, comme au début de chaque technologie, elle est aujourd'hui plus chère. Et l'objectif des aides du gouvernement, des plans de relance,
c'est d'aider à faire baisser le coût. Сейчас очень много дебатов по поводу стоимости. Я вам не скажу там курс, разницу, да, вокруг меня есть много инженеров, которые гораздо в этом более осведомлены. Я могу только сказать, что сейчас мы находимся в самом начале, и всегда в начале развития какой бы то ни было новой технологии стоимость высока. Ну, цель, вот роль именно официальных властей в том, чтобы содействовать снижению этой стоимости. Спасибо. Следующий у нас вопрос тоже про стоимость, поэтому, чтобы его разбавить, я хочу задать свой вопрос. Каким образом менялся состав команды судна за вот эти вот 5 лет путешествий, получается? L'équipage du navire a-t-il changé au cours de ces 5 années, de ces 5 dernières années de voyage? Oui, il change régulièrement. Régulièrement, on a des membres de l'équipage qui nous quittent pour de nouvelles aventures et on embauche des nouveaux marins avec une dimension d'engagement au service de la planète extrêmement forte. Et je vous dirai peut-être juste après comment est composé l'équipage. Да, вот состав команды меняется постоянно, и, ну, кто-то уходит, так сказать, в другое плавание, и мы нанимаем новых моряков, но все они одинаково увлечены вот этой идеей служения планете. Sur un bateau comme l'Energy Observer, ce qui est particulier, parce que tout le bateau fonctionne, tout le système énergétique du bateau est informatisé. Il y a donc toujours au moins un ingénieur, des marins bien sûr, et des journalistes qui font les documentaires. На судне Energy Observer это судно особенное, да, и поскольку все управляется с помощью искусственного интеллекта, должен быть обязательно инженер, также присутствуют моряки и обязательно оператор, видеооператор для документальных съемок. Merci. Следующий вопрос от зрителей. Каковы были отклики организаций по мере развития вашего проекта? То есть, я понимаю, отклики в плане того, что они захотели подключиться тоже к проекту и хотели использовать такое же, да? Вот написали, что все верно. Каких организаций? Переводчиков и организаций, которые также используют технологии новые. Перевозчиков? Перевозчики, организации-перевозчики. Quelles étaient les réactions des entreprises de transport et des organisations écologiques? Ну, реакция на что? À ce projet, на этот проект? Да, я так понимаю, что да. À ce projet. Est-ce qu'ils ont eu envie de se joindre à ce mouvement? Energy Observer a une très forte communauté de soutien divers de tous les âges qu'on retrouve sur les réseaux sociaux. Energy Observer, у Energy Observer целое сообщество поддержки из разных участников из разных стран, разных возрастов по всему миру в соцсетях. Ils nous suivent partout dans le monde, d'escale en escale. И, кстати, они за нами следуют по всему миру, вот от остановки к остановке. Energy Observer, c'est un projet très positif et en même temps très concret et très impactant. Это Energy Observer – это очень позитивный проект и в то же время очень такой влиятельный. Ça n'est pas que du discours, nous agissons vraiment pour la transition énergétique. И это не только слова, мы действительно работаем для перехода, вот, обеспечения энергетического перехода. Et on se sent très, très soutenu par cette communauté partout dans le monde. И мы чувствуем эту поддержку, очень вот эту сильную поддержку со стороны сообщества во всем мире.
Спасибо. Я хочу вернуться к экипажу. Скажите, продолжил ли путь Юго, инженер-электрик, у которого была морская болезнь? Мы его видели также в документальном фильме. Смог ли он справиться со своей болезнью? Et si on revient à l'équipe du bateau, dites s'il vous plaît, Hugo, qu'on a vu pendant le film et qui avait le mal de mer, est-ce qu'il est arrivé à surmonter son mal de mer et comment a-t-il continué le voyage? Écoutez, je suis vraiment désolée parce que moi, je suis plus récente dans l'aventure. Donc, à cette question, je n'ai pas de réponse, mais je vous la ferai parvenir et vous pourrez en informer les participants à cette réunion. Je vous le ferai par mail. Вы знаете, к сожалению, я сейчас не могу ничего вам сказать. Вот, я чуть позже подключилась вот к этому проекту, поэтому я узнаю и обязательно вам напишу. Спасибо большое. Будем ждать, потому что это персонаж, который получил тоже большой отклик у тех, кто смотрел фильм. Каждый немножко себя в нем узнал. Merci beaucoup. On va attendre parce que c'est une personne qui est devenue disons, très célèbre et chacun des spectateurs s'est reconnu un peu en lui. Ben, très bien. Donc, je vous enverrai ça. Да, я вам отправлю обязательно. Merci. Итак, у нас есть вопрос. Какие проекты у вас в планах после завершения вот экспедиции? Et quel projet vous avez après la fin de ce voyage? On a, de toute façon, les escales se poursuivent. Ну, как бы то ни было, остановки продолжаются. Et chaque escale demande une énorme préparation. И каждая остановка требует огромного количества подготовки. L'automne prochain, nous serons en Asie et vraisemblablement en décembre au Japon. В ближайшую осень мы будем в Азии и очень даже, возможно, в Японии. Et au printemps prochain, nous serons à l'exposition universelle de Dubaï. В ближайшую весну мы будем на универсальной выставке, всемирной выставке в Дубае. Il y aura aussi l'Afrique du Sud, l'Amérique du Sud, la côte New York jusqu'en 2024 à Paris. Также будет Южная Америка, Южная Африка, будет Нью-Йоркское побережье и так до 2024 года на время Олимпийских игр в Париже. Et nous commençons déjà à travailler sur un autre bateau. И мы уже начинаем работать над следующим судном. Avec d'autres technologies. На котором будут применены другие технологии. Тогда мы также с нетерпением ждем новостей. Опять хочу напомнить, что мы обязательно поделимся социальными сетями, потому что это невероятно интересно смотреть за вот этим путешествием уже в живом формате, также в формате Instagram. Alors, nous attendons avec impatience vos nouvelles et je veux dire qu'on va partager sur nos réseaux sociaux parce que c'est vraiment impressionnant et fascinant de suivre vos aventures. Et surtout sur Instagram. Так, у нас есть вопрос от Елены. Какова стоимость строительства корабля? Nous avons encore une question. Quel est le coût de construction de ce bateau? Oula, c'est une bonne question ça, j'avoue. J'ai peur de vous dire des bêtises. Parce qu'il y a la valeur du bateau et le coût de construction qui n'est pas la même chose. C'est plusieurs millions d'euros. Je vais pas vous donner le coût précisément. Je le redemanderai parce que j'ai peur de vous dire une bêtise là. Mais c'est voilà, c'est moins de 10 millions d'euros, mais ça coûte très cher évidemment. C'est un bijou de technologie. C'est pour ça que voilà, nous l'avons financé avec des sponsors qui sont des acteurs en France, soit des industriels, soit de la recherche. Ну, я боюсь вам сказать неправду, да, мне трудно сейчас назвать конкретную цифру, потому что есть стоимость корабля и есть
стоимость производства, да, корабля, это разные вещи. Могу сказать, что это несколько миллионов евро, это меньше 10 миллионов евро, но тем не менее это сколько-то миллионов евро. Мы прибегали к помощи спонсоров, видите, это, можно сказать, жемчужина технологий современных, да, поэтому такова стоимость. Мы прибегали к помощи спонсоров в области вот, промышленности, энергетики и так далее. Спасибо. Скажите, пожалуйста, какие советы вы могли бы дать тем людям, которые вот только делают свои первые шаги в сторону экологичной жизни или эко-френдли, как принято говорить? Quels conseils donneriez-vous aux personnes qui font leur premier pas vers une vie durable ou éco-friendly, comme on dit maintenant? Alors, le premier conseil, c'est que les 17 objectifs de développement durable de l'Organisation des Nations Unies ont été pensés vraiment comme une feuille de route, à la fois pour les gouvernements, pour les industriels et pour les particuliers, et qu'il faut s'en inspirer. Ну, в первую очередь, что бы я хотела сказать, вот 17 задач устойчивого развития определенных ООН – это как дорожная карта вот для властей, да, для организаций, на которые нужно в первую очередь ориентироваться. L'autre conseil, c'est vraiment, si ça n'est pas votre travail, de vous impliquer à côté de chez vous, auprès soit d'une association, soit d'une entreprise qui a un projet, une ambition pour un monde plus durable, comme c'est le cas d'Energy Observer. Другой совет, если вот это не является вашей работой, присоединиться к какой-нибудь ассоциации или к предприятию, вот вокруг, находящихся вокруг вас, которые бы работали в сфере устойчивого развития. Moi-même, j'ai été longtemps bénévole pour Energy Observer à côté d'un autre travail. Я, например, была долгое время волонтером для Energy Observer, в то время как имела совсем другую работу. Спасибо огромное. Я знаю, что среди нас уже много людей, которые являются волонтерами с разных экологических организаций, и есть люди, которые составляют именно вот часть этих экологических организаций. Поэтому очень легко найтись. Merci beaucoup. Je sais que parmi nos spectateurs, il y a déjà beaucoup de bénévoles auprès des organisations d'écologie, d'écologistes. Donc, ce n'est pas compliqué de nous trouver. Так, я думаю, что это будет наш последний вопрос. Если кто-то еще хочет, можно сделать самый-самый последний вопрос. Итак, как много французов разделяет тенденцию к экологичному образу жизни? Тоже вопрос от Елены. Et la dernière question, est-ce que les Français qui partagent cette vision de développement durable sont nombreux? Écoutez, ils sont de plus en plus nombreux. Tous les sondages le montrent. Je pense que la crise sanitaire a aussi fait comprendre à quel point il était dangereux d'ignorer aujourd'hui la crise climatique. Вы знаете, их становится все больше и больше, и опросы это демонстрируют, подтверждают, и я думаю, что вот санитарный кризис также спровоцировал такое отношение и показал, насколько опасно вот равнодушное отношение к климатическому кризису. En tout cas, dans le débat public français et le débat politique, que ce soit dans la société civile, mais aussi dans les actions du gouvernement au niveau français, au niveau européen, l'écologie aujourd'hui a beaucoup plus de place qu'il y a un an et demi. C'est indéniable. И вот если вести речь о публичных дебатах, политических дебатах, об обсуждениях в гражданском обществе, в поступках
французского правительства, европейского правительства можно сказать, что экология занимает гораздо большее сейчас значение, чем даже год или полтора года назад. Это даже вот неоспоримо. La difficulté, c'est qu'il faut probablement aller beaucoup plus vite que ce qu'on fait aujourd'hui et plus loin, compte tenu de l'urgence. Сложность, я думаю, заключается в том, что нужно идти сейчас гораздо быстрее, чем раньше, вот, и дальше, потому что вот срочность уже наступила. Et en même temps, il faut comprendre que doivent s'articuler les plans français avec les plans européens, avec les plans américains, c'est-à-dire que tout ça doit se décider au niveau international, en l'occurrence dans le cadre des COP, la prochaine étant la COP 26. Ce sont ces moments-là qui sont importants. И нужно, чтобы вот действия Франции, Европы, Америки объединились, чтобы это носило международный уровень, решалось на международном уровне и было вынесено на международный экологический форум КОП 2027. Спасибо. Мы счастливы, что существует такой проект, и Елена в комментариях поделилась вашей ссылкой, именно Energy Observer Solutions, и сожалею, что Россия не участвует в проекте, но это проект именно французский, насколько я понимаю. Merci beaucoup. Elena, une de nos spectatrices, a déjà partagé le lien vers Energy Observer dans le chat. Beaucoup. Elle regrette beaucoup que la Russie n'est pas dans ce projet, mais si je comprends bien, c'est purement français. Oui, c'est un projet français qui voyage partout dans le monde, mais au départ, c'est un bateau français, un projet français et des financements français, à part Toyota, parce que Toyota a une technologie dont nous avions besoin, et donc voilà, ça s'est fait comme ça. Ну да, это чисто французский проект, и финансируется, имеется чисто французское финансирование. Мы путешествуем по всему миру, но тем не менее это французский проект. Единственное, что мы прибегли к сотрудничеству с Toyota, потому что у них есть именно те технологии, которые необходимы были нам. Спасибо большое. К сожалению, у нас уже время заканчивать нашу встречу. Спасибо вам огромное, Мюриель, за то, что нашли на нас время, поговорили, ответили на наши вопросы. Merci beaucoup. Malheureusement, on doit déjà terminer. Merci beaucoup, Muriel, encore une fois, d'avoir trouvé le temps pour venir à notre rencontre et parler de votre projet. И я хочу сказать, что такие проекты, как Energy Observer, они на самом деле являются символы, которые могут как раз-таки нас подталкивать к таким важным изменениям. Et je veux dire que les projets comme Energy Observer, ce sont de vrais symboles qui nous poussent à nous changer. Merci à vous de la part de Victoria et Russard, de la part de toutes les équipes d'Energy Observer. On voulait vous remercier d'avoir pensé à nous et puis pour cet échange. Voilà. Я также благодарю вас от имени Викторианы и Усара и всей команды за ваш интерес, за эту встречу. Спасибо большое. Мы очень счастливы и надеемся, что, может быть, у нас получится показать также и сериал, поскольку я знаю, что есть сериал, который также выпускался совместно с Canal+. Merci beaucoup et j'espère que nous aurons la possibilité de projeter la série parce que je sais que vous avez sorti encore une série en partenariat avec Canal+. И, может быть, эта встреча как раз-таки подтолкнет кого-то узнать чуть больше. Еще раз хочу напомнить, что на следующей неделе мы обязательно поделимся этой видеозаписью, также ссылками на Energy Observer, и это все будет, конечно же, в Альянс Францесс, Ростовская область, в наших соцсетях. Et la semaine prochaine, nous partagerons le lien vers le replay de cette rencontre et vers l'Energy Observer. Et je vous rappelle que tout cela, c'est dans les réseaux sociaux de l'Alliance française de Rostov-sur-le-Don.
Франсуа не смог к нам сейчас присоединиться, и вот от его имени я хочу поблагодарить также людей, из-за которых, вообще благодаря которым произошла наша встреча, наш показ в Меге. Это, конечно же, посольство Франции в России, это французский институт в Санкт-Петербурге, это Трианонский диалог, Мега-место, Центр Инвест и группа компаний Юг-Руси. François va nous joindre, mais voilà, pour le moment, je voudrais aussi remercier nos partenaires. C'est l'ambassade de France en Russie, c'est l'Institut français à Saint-Pétersbourg, c'est le dialogue de Trianon, c'est Megamesto, c'est la banque Центр-Инвест et c'est le groupe Юг-Руси. Спасибо огромное еще раз, Мюриель. Надеемся, что мы будем все еще следить за вашим проектом. Благодарю всех, кто к нам сегодня присоединился. Для нас это было очень важно, и мы счастливы, что эта встреча состоялась. Желаем всем хороших выходных и, конечно же, до новых встреч, поскольку мы надеемся, что мы сможем еще продолжать наши подобные проекты. Я сейчас говорю, Merci beaucoup. Merci beaucoup, Muriel. On va vous suivre. On va continuer à vous suivre. Continuez, oui, c'est très bien. Oui, merci beaucoup à tous les participants et je vous dis à tous à la prochaine parce que j'espère qu'on aura ce type de projet encore. До свидания. Au revoir. Au revoir. Au revoir. Au revoir. Merci.